Стучи. Постучи. Почему она не стучит? А вдруг она не умеет стучать? Что-то я не в форме. Вот так. Эй, Анна! Свен! Снежок-переросток давно отстал. Где вы? Ты? А мы тебе говорили. Только хорошее. Только хорошее. Я не чувствую ног. Я не чувствую своих ног. Это мои ноги. О, будь другом, поймай мой зад. Какое блажение. Смотрите, я шашлычок. Перестаралась, прости, я просто... Тебе больно? Ты издеваешься? Я просто в восторге. Такой хорошенький, такой аккуратненький, малепусенький единорожек. Что? Ой, а что это у вас за осел такой странный? Это Свен. А Леня как зовут? Свен? Тебя Эльза сделала? Да, а что? Ты знаешь, где она? Невероятно. Да, а что? А сможешь к ней отвезти? Да, а что? В чем же секрет? Ай! Хватит, Свен, тут разговор важный.